Всем привет, друзья! Сегодня я буду жечь костер у бабушки. Вот. Костер будет большой, мы один я сожег. Ладно, пусть камера здесь побудет. Мама, мы жечь будем? А? Мам? Мам? А? Привет. Вот. Вон тут костер. Блин, просто по всей ограде. Дымище. Вот. Ой, собака. Вон дым. Просто очень офигенно большой. Вот тебе надо по рукам, блядь, набить. Ты вот замолчал бы, она бы не сказала. А я уже давно это, что так, что ты сказал? Я рак. Возле засадки, здесь только ебушки валяются. А только ее, Денис, ее не перейдет. Вот, ребят. Мало. Ой, Можно. Пока я тебе никому не нагрела. Мама, мы пойдем еще костер жечь? Ура! Иду. Бываюсь. Просто будем еще потом жечь. Все. Вот. Я вам покажу собаку. Где на вазишке, перчатки. Вот я одеваю перчатки. Потому что невозможно это залезть без варежек в костер. Буду перетаскивать. Туда-сюда. Баба, может сразу поджечь или перетаскивать? Перетаскивай. Пусть тут лежит, когда Максим сюда принесет, и тогда зажжем, и будет оставить. Вот это нормально горит. Стараемся это. А то зажег, это возле самых. Ебаня загорится. А ну пошлите, покажу собак. А вот сюда, Одна собака. А чё вы привязаны? надо пусть баба его. А, вот собака. Я думаю, навязана. Пошлите. А ну-ка там попробуй это сделать. Так как крылья стоит. Костер. Вот, ребят. Я пойду домой. Я раздеваюсь. Снимаю варежки. Раздеваюсь. Вот. Приди домой. Раздевайся. Там столько дыма. Невозможно дышать. Мама! Сейчас спрошу, будем, когда будем жечь, что позвали. Мама! А, мам!
Мам! Не слышу. Мам! Позовешь, как будем тот жечь? Только не забудь. Ладно, пошлите пока домой. Бабушки. Вот. Находим. Вот ее дом. Вот. Бабушки. Дом. Трехкомнатный. Я раздеваюсь. Просто нереально жарко.